Ребят, всем привет! Едем на срочный вызов. На срочный вызов едем. 8 утра там человек звонит, уже кипишует. Что-то у него понять невозможно, ни слова не дает спросить, перебивает постоянно. Холодильник то ли шарп, то ли еще какая-то дрянь старинная. Значит, вроде бы как говорит, что в морозилке сильно тепло. Включается, выключается. Сейчас поедем, сами увидите все. Так, а как вы определили, что в морозилке под минус 7? Да, он градусник вот ставил. Так это ж не в морозилке. Это я в той. А сейчас а там тут там сколько? все где-то. Так, А там было плюс, ну, когда продукты Так, плюс нагрелись 12. до нуля, минус 2 больше не опустилось. ага. И стояла почти целые сутки. Ну. Так, тут у нас Total No Frost. Total No Frost. Это у нас как раз, по-моему, термостатик, да? Ну, да, вот Сейчас он выключенный, больше-меньше хорошо. добавляем. Не, я просто смотрю, это механика или это... Хорошо. Так, сверху соберите все, пожалуйста. И изнутри, из морозильной камеры. Так, вы говорите, сегодня утром вы выключили, правильно? Да, я 5 часов выключил. 4 приехал, привез, смотрю, он работал уже, я уже ждал, ну уже 50, ну думаю, это, до этого, думаю, работал, сколько он там будет работать. А вечером не стали засекать, Ну, да? вечером, вчера, я не пойму, он как-то работает, раньше как-то он начал говорить, так шумно работал, потом стало вообще тихо, я не пойму, то ли он отдыхает, то ли работает. Даже невозможно понять. Да, не пойму, что... Так, а тут накручено на максимум зачем-то. Это я уже думаю... Вот смотрите, это ошибка вообще, как бы, ну, я- зачастую делают люди ошибки. Наоборот, когда вы наворачиваете больше, он будет дольше работать. Ну, может быть, Он не да. делает больше холода вот этой штукой, он просто длительность для чего работы тогда, увеличивается. Я расстояла на Как единичку пон- тогда, Да, это понимаете, вчера я когда думал. исправен холодильник, то вчера этим я думал. пользоваться можно. Если в холодильнике видна какая-нибудь неисправность, то эту ручку как можно скорее нужно повернуть на минимум. На минимум. Да. Так, хорошо. Так, значит, смотрим. Здесь у нас обыкновенный термостат. Есть. Лед остался. Так, лед остался, но он наверху. Это признак, явный признак утечки. Так, ну включай. Подожди. Что у нас тут? У нас тут термостат отсюда. Так, опускай. Лед есть, но в самом только верху. Пока нету впрыска. Прогрев пошел. Испаритель в идеальном состоянии. Сюда у нас медь пошла. Ну тут либо затрамбованный он в дугу. Проходимость еле-еле-еле-еле. Так, ну и дело в том, что прогрева такого, чтобы был прям прогрев, нету. Ну он, смотри, Серег. Сколько он работает уже? Минут 5 работает. Да. Вот он впрыск. И все, вот здесь уже мокро. Здесь вот она трубка, вот он впрыск и все. Он либо в дугу затрамбованный. Либо, ну, самое правильное решение это вешать навесной конденсатор. Ну, значит, смотрите, обслужили мы любезного клиента. Посмотрели, договорились. Сейчас поедем еще посетим 3 заявки. Вернемся к нему, будем делать. Что мы будем ему делать? Повесим навесной конденсатор сзади и заменим капиллярную трубочку. Я не знаю,
померяем, конечно, давление на капиллярке. Мне кажется, очень сильно забито может быть. А может быть и утечка. В принципе, лечение все равно одинаковое. Фреона очень много, тут скорее всего тромбоз. Давайте так, давайте сейчас проверим. Мы проверим, если это действительно, потому что фреон весь на месте, его видно. Это самое. Мы сейчас проверим, если это тромбоз, мы только вам капиллярку поменяем, это будет дешевле стоить. 1700. Не, ну просто что, понимаете, тут вроде как оно родная система, все сделано, ну мы точно надо убедиться. Пока постепенно будете подсоединять, а потом оно будет видно, да, если заработает. Я сейчас капиллярочку, я на нее подсоединюсь, дуну ее воздухом, и оно будет понятно, затрамбована она или нет. А так дело в том, что вот по выходу фреона чувствуется, что его тут много. Ну, то есть он весь на месте был. Если бы его не было, там бы оно пшикнуло еле-еле. А так, ну зачем просто это лишнее, и нам работа, и вам лишние растраты. Так мы капиллярку поменяем и все, 1700. Да, я думаю, 100% она забита будет. На 134-м это очень распространенное явление. После лет 10 эксплуатации. Лично мне интересно. Так, значит, смотрите, ребятки. Вот я срезал капиллярочку, специально срезал, не выпаивал. Что тут у нас? На конце не фокусируется. Ну, короче, глина там. Глина. Типа капиллярочки нет. Скорее всего, это грязь в фильтре в основном вся осела. Новую капиллярочку через дренаж пропустили. Еле пропустили, намучились. Все, отвакуумировал. Так, ну теперь будем посмотреть. Да, конечно, оно все должно промерзать. И довольно быстро. Да. Сейчас пойду гляну. Да, шурует, все нормально. Так, ну смотрите, закончили дядьки делать холодильник. Что мы ему сделали? Мы ему поменяли капиллярочку. Задули фреончиком, пощупали, посмотрели, везде все отлично, прогрев идет. Поменяли фильтр, соответственно, фильтра мы в принципе всегда меняем, никогда не экономим на этом. Собрали, включили, объяснили, как пользоваться. Ну все, наверное, рабочий день на сегодня закончен. 3 часа, ух, ёб твою мать. Все, поехали домой.